Бархан-Сарыкун. Мимо него протекает река Шура-Азень, берущая начало в Буйнакском районе на Гимринском хребте. Сейчас на дальнем плане видим Буйнакский район, котловину между Гимринским хребтом и хребтом Нарат-Тюбе. На переднем плане как раз хребет Нарат-Тюбе, который разделяет Буйнакский район от Кунтар-Калинского и от города Махачкала, который мы сейчас увидим. Вот Махачкала.